Ребят, всем привет! Сегодня делать я ничего не буду, просто хотел показать и сделать небольшой обзор вот такого вот камина самодельного. Ну, не камина, а точнее портала, и даже не под камин, а под телевизор. В виде камина. Вариантов исполнения у ребят на другом канале очень много, поэтому как это делается, можно досмотреть, посмотреть. Но единственное, что делают из картона, картонных коробок, я же сделал все из пеноплекса. Сверху такая вот полочка, приклеен ламинат. Также и здесь, чтобы подольше прослужил. Так, что я скажу? По времени я затратил, с утра начал делать этот вариант камина и закончил вечером. По финансам на весь материал мне пошло $30. Здесь сделан он полностью из пеноплекса толщиной в 35 мм. 3 ламинатины пошло, 3 штучки. Трубка обоев была куплена. 2 уголка толщиной, точнее шириной 1,5 сантиметра. 1 уголок шириной в 3 сантиметра. Да, и еще плинтус пенопластовый, который идет по низу. Также 2 тюбика жидких гвоздей под пистолет. И пачка клея обойного. По выполнению сперва я сделал общую форму, обклеил ее простыми газетами, чтобы сгладить все неровности. Заклеил дальше все просто обоями, подбрав рисунок, ламинат и уголки. Ну, еще тут такая декоративная лестница для красоты. Ну, вот так, как-то так, ребят. Кому-то, если понравилось, ставьте лайки. Всем пока. И удачи. Такой вот рождественский камин.